Вот. Ну, недельку им надо еще постоять. Вот, и они созреют как раз. Это я хочу на варенье. Помогает очень хорошо, говорят, от кашля, от бронхов, легких, вот, при заболевании. Ну и настойку хочу сделать на них. Вот, завтра уже в Москву ехать. Закончились праздники, закончились выходные. Ну, в следующие выходные что-нибудь придумаем, что-нибудь сделаем. Все. Всем пока.